Вы подали заявки. Я убежден, что ряд ваших товарищей не подали заявки, потому что у них было плохое настроение, им не так сказали или там. Может быть, они жалеют. Может быть, на зло не подали. Там, да, а так жалеют. Какова их судьба? Они будут иметь возможность подать заявку в следующий набор. Это первое. И второе, мы им предложим работу в других подразделениях полиции. В том числе, когда речь будет идти о ближайших наборах сейчас, по участковым, когда будет речь идти, это я говорю, сейчас называю те категории милиции, которые сейчас в ближайшее время потерпят реформирование, будут получать импульс, и в которых тоже будет повышение резкой заработной платы. Это будут участковые, то же самое, с расширенными функциями, с расширенными полномочиями. Это первое место. Второе категория. Будет строиться новая система спецназа. Это СВАТ. Единый спецназ по американскому типу. Туда. Третье. Новая система уголовного розыска, которая сейчас формируется. Ну и далее все наши соответствующие службы. То есть каждый из вас будет иметь возможность получить. Возраст здесь значения играть не будет. От того, что человеку 40, 45 или 38, это не конец карьеры, и это не, не ограничение. Для всех ваших товарищей или для вас, вдруг не прошедших тесты или вдруг что-то там не сложилось в патрульной карьере, по каждому из вас кадровики по каждому делу пройдутся так, чтобы каждый из вас получил соответствующее предложение. Любое следующее предложение будет лучше того, в котором вы находитесь. Я хочу, чтобы вы это услышали.